Предлагаю вам 5 способов лечения корнем пастернака. Первое. Если у вас нет аппетита, залейте 1 столовую ложку сухой травы или 1 чайную ложку измельченных корней пастернака 2 стаканами воды. Кипятите 10 минут. Настаивайте 2 часа, процедите и пейте по 1/4 стакана 3 раза в день за 20 минут до еды в течение недели. Затем по 3/4 стакана еще 1 неделю. Второе. Отхаркивающее и смягчающее средство при кашле. Залейте 1 столовую ложку измельченного корнеплода 2 стаканами кипятка. Кипятите 10 минут, настаивайте 2 часа. Процедите. Принимайте по 1,3 стакана 3 раза в день за полчаса до еды. Третье. Стенокардия. Смешайте сок пастернака 3 части, моркови 2 части и сироп шиповника 1 часть. Сироп шиповника можно купить в аптеке. Принимайте смесь по 2 столовые ложки 4 раза в день за полчаса до еды. Курс лечения 2 недели. В год проводите 3-4 курса. Четвертое. Обезболивающее средство при ушибах, ссадинах и растяжениях. Натрите корень пастернака, обдайте крутым кипятком 3 столовые ложки полученной смеси. Выложите ее на марлевую салфетку и приложите в виде компресса на больное место, накрыв повязкой. Пятое. При импотенции. Залейте 2 столовые ложки измельченного корня пастернака стаканом кипятка. Настаивайте 2 часа и процедите. Принимайте по 1,3 стакана 3-4 раза в день до еды. Берегите себя и будьте здоровы. Благодарю вас за внимание. Пишите комментарии, ставьте оценки, подписывайтесь на канал.